Все, что связано с уютом, предлагает фирма «Ютта». 333-2777. Ремонт хороший нужен всем. 333-2777. Позвони, и нет проблем. «Ютта». Ремонт квартир, офисов, дач. «Ютта». Творец уюта. Здравствуйте. Тема нашей программы – ремонт. Да-да, великий и ужасный ремонт. Одно упоминание о котором обычно всех пугает. Попробуем разобраться, а возможен ли ремонт без проблем и больших денежных затрат. И я рада представить нашего гостя. У нас в студии директор компании «Ютта», творец уюта Игорь Дьячков. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте. Игорь, судя по названию, основное предназначение вашей компании – создавать уют. Расскажите, чем же конкретно занимается ваша компания? Наша компания работает в Санкт-Петербурге с 1997 года. Основные виды деятельности – это ремонт квартир, офисов, натяжные потолки, дизайн интерьера, загородное строительство и изготовление и монтаж металлопластиковых окон. Ну, понятно, что ремонт бывает разный, как по сложности, так и по стоимости. А вот вы разделяете как-то ремонт по категориям? В зависимости от уровня сложности и трудоемкости, ремонт в квартире или в офисе можно условно разделить на 5 основных категорий. Это мелкий бытовой ремонт, косметический, эконом, комфорт и элитный ремонт. Мелкий бытовой ремонт, здесь название говорит само за себя. Это когда необходимо повесить полки, карнизы, заменить розетки, выключатели, смеситель. Такую работу выполняют мастера широкого профиля. Это мастер, электрик, сантехник, плотник в одном лице. Такие заказы, как правило, выполняются за 1-2 часа. Поэтому и услуга это называется мастер на час. Стоимость нашей компании этой услуги от 500 рублей в час. Второй уровень – это косметический ремонт. Он подразумевает под собой выполнение в основном малярных работ без существенной подготовки. В основном это шпаклевка, покраска, поклейка обоев. То есть комната стандартная 15 метров, зашпаклевать и покрасить потолки и переклеить обои. Такая работа будет стоить 15 тысяч рублей без стоимости материалов. Но, Игорь, мне интересен такой вопрос. Ваша компания берется за косметический ремонт? Конечно, мы выполняем косметический ремонт. И у нас в штате есть много опытных мастеров, маляров, которые занимаются этой работой. Цена у нас, в отличие от среднегородской, 1000 рублей, начинается от 700 рублей квадратный метр. То есть такая комната стандартная, 15 метров, у нас будет стоить 10 тысяч рублей. Также по косметическому ремонту мы берем заказы от 5000 рублей. В отличие от многих фирм, которые мелкие заказы просто стараются вообще не брать. Также при заказе менее 10 тысяч рублей заказчик оплачивает работу уже после полностью ее выполнения. То есть он принимает, смотрит, определяет качество, его все устроило, после чего тогда он оплачивает всю выполненную работу. Ну и оперативность обработки информации. Мы работаем по принципу «сегодня звонок, завтра мастер». Скажите, вот вы говорите о косметическом ремонте, малярные работы, а если необходимо еще провести электромонтажные, сантехнические и другие работы? Что в этом случае? Тогда такой ремонт можно отнести уже к следующей категории – эконом-ремонт. В таком ремонте подразумевается выполнение минимального объема работ, отделочные, электромонтажные, сантехнические, с применением недорогих материалов, допуски по уровню подготовки поверхностей визуальные. Ну что ж, я думаю, сейчас как раз самое время увидеть собственными глазами, как работают мастера компании «Ютта», творец уюта, и заодно оценить их работу. Мы решили побывать на объектах, где работают специалисты компании «Ютта», и спросить у наших заказчиков их мнение о нашей работе. В компанию «Ютта» я обратилась для разработки дизайн-проекта своей квартиры. Ко мне приехали прораб и дизайнер, и мы обсудили интерьер, стиль и перепланировку квартиры. После этого приехали бригада строителей, и они принялись за работу. Ребята работают достаточно качественно. Меня, в принципе, все устроило. Единственное, долговато. Но я считаю, что для такого большого ремонта это нормально. Поэтому, в принципе, работой компании «Ютта» я очень довольна и думаю, что я сделала правильный выбор. Ну вот, посмотрите, ремонт в моей квартире был сделан лет 10 назад. Я на самом деле им очень довольна, поскольку обои не отклеились, полы не скрипят, двери не скрипят. И я считаю, что ремонт был сделан хорошо, хотя были некоторые недостатки в процессе ремонта, но они были устранены.
И гарантией я не пользовалась. Так что все, я считаю, в моей квартире сделано на высшем уровне. В данный момент у меня потек бачок, не работают выключатели, не работают краны. Хочу я заменить карнизы. И поэтому приглашаю мастеров фирмы Ютта. Мастер на час. Я считаю, что это очень полезная услуга для населения. Рекомендую вам воспользоваться ею. А фирме Ютта я передаю привет и наилучшие пожелания хорошей работы. Игорь, а что может предложить ваша компания для людей, которые ориентируются на ремонт эконом-класса? В нашей компании мы можем предложить оптимальное сочетание цены и качества по данному уровню ремонта. Она у нас начинается от 2000 рублей. В принципе, ниже, чем в среднем по городу. И помимо этого, на каждый объект, где у нас производится комплексный ремонт, мы предоставляем персонального прораба. То есть прораб, который занимается этим объектом, следит за выполнением технологий и смотрит за качеством выполняемых работ на объекте. У нас в городе довольно много людей, которые ориентируются на ремонт более высокого класса. Конечно. Следующий уровень – это уровень комфорт. Он подразумевает под собой выполнение полного комплекса ремонтно-отделочных работ с улучшенным качеством, с применением импортных материалов. Такой ремонт начинается где-то в среднем в нашей компании от 4000 рублей за квадратный метр. Такой ремонт лучше, конечно, начинать с заказа дизайн-проекта, потому что работа дизайн-проекту гораздо проще и строителям, и самому заказчику. Строители могут точно рассчитать материалы, определиться по срокам, точно составить смету по чертежам, точно сделать все монтажные работы. Заказчик по дизайн-проекту может точно понять, что у него будет после окончания ремонта, какой будет у него интерьер. Поэтому всем нашим заказчикам мы предлагаем заказать дизайн-проект в нашей дизайн-студии интерьера. Стоимость полного дизайн-проекта у нас стоит 500 рублей квадратный метр. Это тоже, в принципе, очень невысокая цена. В среднем по городу она доходит до 1000 рублей. За эту цену вы получаете полный дизайн-проект, включающий в себя чертежи всех помещений, схемы электрики, сантехники, ну и, конечно же, 3D-визуализация, с помощью которой наш заказчик может увидеть еще до начала ремонта будущий интерьер своей квартиры и понять, что ему нравится, что там еще можно поменять или что-то добавить. Хорошо, а что же представляет из себя элитный ремонт? И главное, сколько он стоит? Элитный ремонт можно отнести ремонт, который начинается от 15 тысяч рублей за квадратный метр. Элитный ремонт, понятно, мало кому доступен, но ремонт даже самый простой эконом-класса зачастую недоступен людям. Как-то вот в этой ситуации можно сэкономить и что-то придумать? Существенно сэкономить можно, если заказывать ремонт в осенний и зимний периоды. Цены в этот период снижаются до 30% от летнего максимума. Также и в строительных магазинах в этот период чувствуется небольшое снижение цен. И если в этот период вы будете заказывать ремонт, то вашему ремонту компания города уделяет гораздо больше внимания, и у вас будут работать только лучшие проверенные мастера в связи с незагруженностью персонала в этот период. Думаю, что у наших телезрителей накопилось уже немало вопросов, и, к сожалению, на все мы не успеем сегодня ответить. Игорь, скажите, где наши телезрители могут получить подробную информацию? В Санкт-Петербурге у нас работает 11 офисов. Они расположены почти во всех районах города и находятся в 5 минутах от станции метро. Также мы с удовольствием готовы ответить на любые вопросы по нашей многоканальной линии телефонной 333-2777. Или можно зайти на наш сайт yutta.rf. Я хотел бы еще напомнить, что сейчас у нас проводится акция 4Б. Это бесплатный вызов мастера, бесплатное составление сметы, бесплатная консультация по материалам и бесплатная консультация по технологиям выполнения ремонта. Обратившись к нам, вы получите полную информацию абсолютно бесплатно. Спасибо, Игорь, большое. А я напоминаю, что у нас в гостях был директор компании «Ютта», творец уюта Игорь Дьячков. Мы говорили о ремонте. Я прощаюсь с вами. Всего доброго. Все, что связано с уютом, предлагает фирма Ютта. 333-2777. Ремонт хороший нужен всем. 333-2777. Позвони и нет проблем. Ютта. Ремонт квартир, офисов, дач. Ютта. Творец уюта.